Здравствуйте, друзья! Добро пожаловать, всем приятного просмотра! А я продолжаю прохождение Talos Principal. Давай. Мгм. Так, сориентироваться. А, звезды я собрал уже. Ё-моё. Да? По-моему, да. Что-то обширная такая поляна. Лесополоса. Может, артефакты какие-то людские. А, ну я, в принципе, нашел же там автомобиль поломанный. Поломанный автомобиль. Мне просто показалось, что там что-то есть. Да, я вот отсюда же поэтому полетел за этим прометеевским огнем, звездой. Да, вон он автомобиль этот. Здесь вот огонь будет, да. Его надо забрать. Ух ты. И походу тут надо что-то вытащить откуда-то. Интересно. Там что-то есть. М. Мгм. Тут хрен. Что получится? А, хрен получится.
Нет. Ни хрена так не выйдет. Мне туда надо красный цвет. Чтобы я его зарядил, мне нужно вот это вот подсоединить к этому. Чтобы зарядить этот. Правильно? Правильно. А чтобы это произошло, мне надо что сделать? Мне надо вот это вот. И вот это, чтобы было в одной штуковине. Да. Проталкивание. Ой-ой-ой-ой-ой. Нет. Икс мне надо, да, нажать. Looks like Prometheus has given us a way to circumvent some of these Да, конечно, дал. Точно. Спасибо большое, но я бы не хотел бы, чтобы мне подсказывали. Хамелеон. Спасибо.
Я просто не увидел его. То его можно оторвать. Теперь намного проще. Так. И то. Да ёпта. Ага. Did you see how 1K solved that one? No, sorry. Oh, it was really clever. Вверх-вниз. Синий. Есть синий. Есть зеленый. Но мне надо, чтобы сюда синий, да, пришел. И здесь еще замена. Там еще замена. Отлично, блин. Так. Мне, по идее, нужен этот предмет. И этот предмет. Правильно, правильно. Хрена неправильно. Если я отсюда заберу, я не попаду сюда. Нет, не так. Надо было.
там зеленый. Мне надо сюда синий, да, подвести? Ну да, в принципе. Если я зеленый на него цапаю, то отсюда будет выходить синий, наверное. Или нет, ни хрена не будет. Ни хрена не будет. А так будет? Так будет. Но как мне вытащить предмет из этого? Ладно, разберемся попозже. What is freedom? Is it merely to be ruled by those who speak one's language or share one's customs? No, that is merely a more convenient servitude. Is it to have no obligations, no loyalties? No, that is not to be free, but to be alone. What of freedom from hunger and thirst? Here we are closer to the truth. For freedom requires life. But one may have all the meat and all the wine in the world and still not be free. The most important freedom of all is the freedom to speak one's mind, to make one's thoughts public without fear, and so participate openly and boldly in democracy. It is the freedom of the dissenter and the gadfly, the rebel and the fool, that is the true measure of whether a city is free. Замена. Здесь я хрен пройду.
Интересно. Тут мне нахрен не нужно, получается. Теперь мне нужен вентилятор. Мне вот эта хрень не нужна, да, получается? Поэтому... Поэтому я делаю так. Делаю вот так вот. Теперь так. Нет, не так. А. Все правильно я делал. Я просто не соединил. Так, и откуда-то мне надо предмет вытащить. Только вот откуда? Восьмой еще. Вот это. О, диалоги. Miranda, would you like to play a game? A game? That sounds like fun. It is. Remember what Alexandra Drennan said about games? They're part of what makes us human. Exactly. And this is a game Alexandra Drennan designed when she was still in school. It's based on her favorite book. Have a go. Че, она сломана, что ли? Или это? Че, она действительно сломана или как? Я что-то не могу понять.
Интересно. Если я вентилятор отсоединю, он мне нужен, да, получается? Это мне тоже хрень нужна. Тебя я в руки взять не могу заменить, к сожалению. Пока мне тоже не могу ничего сделать. А нахрена она, если я взять даже не могу вентилятор заменить? Нахрена нас тут двое? Взять эту я тоже хрень не могу. Наверное, вот так вот я могу сделать. Наверное, я вот так вот могу сделать. Вообще за день подустал. И не соображает голова.
отсюда никак не могу, интересно знать, вытащить предмет. Или могу? Или не могу? Где-то же вытаскивается.
Положите инструмент. Ага. Вон еще две фигуры надо зайти. Сюда я хрен туда попаду. Mother, can I suggest something? Of course, go ahead. The southern part of the island is completely dead. No animals, no plants. The soil is too alkaline for anything to live except bacteria. Yes, that's why it's a good location for some of the experiments. Well, if we want to show that we can make the cosmos more beautiful, then why don't we start there? The desert doesn't have to be dead. If we modify the conditions, life can thrive there. And that could be the first step towards spreading life to other worlds. What do you think? I think that sounds like a plan. Плохой у вас план. По крайней мере, я сюда запрыгнул уже, запрыгнул. Может быть, так попробовать? Если получится.
Тюрьма. Тюрьма, тюрьма, тюрьма. Я даже не могу встать. Эх, ладно. Там почти было похоже, что можно что-то вытащить. Вот здесь бы. Здесь бы эти кубики. И пригодились бы. А я в лаборатории-то был? Нет, я не был. Может быть, в лаборатории есть что-нибудь? Ох ты. Она вообще завалена. Вообще завалено. Интересно. Интересно, интересно.
Something I really like about Alex, one of the reasons why I'm here doing this, is that she's really humble. She has this incredibly positive view of humanity. She believes we can accomplish anything, but it's not about her. She doesn't think that she's smarter or better than anyone else. She just looks at us as a species, and even though she can see how small we are in the grand scheme of things, she thinks that we could conquer the stars and give meaning to the universe. Even now, even when none of us are going to live to see it. Isn't that awesome? Хера. Куда улетит? Куда же? Туда же улетит. Правильно? Правильно. Застряли. Были как в предыдущие были, что можно было друг на друга запрыгивать. Вообще прикольно было бы. Тогда можно было что-нибудь придумать. А так тут даже не запрыгнешь. Не допрыгнешь. Ладно, вне стрима побегаю, смотрю.
Теперь в прожектор. Hear me, friend, and heed my words. Beware Pandora. She is nothing but fear and despair, and she will do anything to prevent you from reaching the flame. It is she who disrupted the trials of the Sphinx, and who bound me in the... Well done, 1K. Looks like our hypothesis was correct. The megastructure is opening again. Everyone come to the VTOL, please. It's time to find Athena. What about Pandora? She seems capable of displacing or controlling the other entities. We should be careful, but we can't let such a vague threat paralyze us. Just keep your eyes open. Что это закрыто? Это, скорее всего, этот надо будет в башне еще активировать, тогда там появится. Понятно. Так что можно даже не спеша все проходить. Теперь в башню, в мегаструктуру, да? There's something I've been thinking about. I know the New Alexandria disaster was traumatic. I know accidents like that make us think that it's best to stick to what we have. But what about all the accidents that have happened in New Jerusalem that nobody talks about? The collapse of the Rakovsky building. The Calvin Street explosion. The derailment that almost killed Benaroya and Kaneda. All of those happened because we stopped investing enough resources in our civilization. And if Melville hadn't been put in charge of city maintenance, this would still be happening. It will happen again either way. With how little we have to work with, it's only a matter of time. You see, there may be a price for pursuing progress, but there's also a price for not pursuing it. Ух ты. Еще оттуда, с той стороны, скорее всего, будет идти. Угу. Интересно. All right, here we go again. Our main objective is to determine the relationship between the megastructure and Athena. Did she find it? Did she build it? Why was she here in the first place? Explore, dig up anything you can. We need to start finding answers. I can't imagine one person building all this. Don't forget about Miranda.
There were at least 2 of them. I can't imagine 100 people building this. All right, everyone. Have a look around, but stay in touch and be careful. 1K, Хорошо. can you stay a moment? I'd like to talk to you. I know you can't wait to start exploring. I'm concerned. Byron is brilliant, but all he can think about is the possibility of finding Athena. She was his mentor, and her disappearance shattered him. I'm afraid he's not seeing the dangers of the megastructure. To me, this place seems chaotic, dysfunctional. Yes, it's all very impressive, but I think it's broken. And what we're seeing is, it's nonsense, frankly. You've interacted with it more than anyone. What do you think? Для суждений мне не хватает данных. Then just be careful, okay? Хорошо. Так. Как в Destiny? Я не помню, в какой часть этот. По-моему, в этой. Как там, Несс или планета? Где-то там. I'm headed deeper into the megastructure. Not quite sure where I am. Seem to be right in the middle of the machinery. Please, watch yourself, Byron. This is incredible. I don't even know how to describe what I'm seeing. I don't think this is a building. I think this is a machine. Машин это. Здесь дверь закрыта. Может, потом откроется. Проект Ноэма. Ложные зацепки, ошибки, разочарования. Придется развести эксперимент еще дальше. Да. Так. Версия 0.2 развернута. Копируем 0.2, чтобы создать 0.21. Неужели мы можем подцепить это к любым масштабам? Открытие дверей. И опять глюканет, нет? Да. Why don't you just tell people that they're wrong? If you tell them the truth, they'll listen. It's not that simple. Straton wrote that the most common error we commit is to think that ideas determine reality, when in fact the opposite is true. Ideas follow from material conditions. Belief systems are formed to explain and justify the way we live. We did not have kings because we believed in the mandate of heaven. We believed in the mandate of heaven because we lived in monarchies. But we have free will. Oh, free will isn't the same as freedom, Miranda. We're not free from the constraints of reality or history. I was shaped by the simulation. New Jerusalem is shaped by its limitations. So, what? We're just trapped? History can only go one way? Maybe, maybe not. The question is, how do we free ourselves? How do we build a world where our ideas do shape reality? That's why we came here. I knew it! Athena's here. She built this. That other voice, was that Cornelius? It definitely sounded like him. Come to think of it, he went on a research expedition around the time Athena vanished. He was gone for years. People thought he'd died. And all this time, he knew where she was? We should talk to him. We will,
when we get back, but right now, we have to focus on finding Athena. We are so close. Так, я сейчас вернусь. Минут 5. Самое большое.
Продолжаем. Are those surfaces magnetic? No, it's anti-gravity. Your coot was right. I should have known. Интересно. 1K, I'm over here. Hold on. I'll open that door for you. Ты как там оказался? Вперед меня, дядя. Same pattern as before. 3 beams, 3 receivers. I guess we know what to do. Be careful. The sheer amount of power running through this place. I'll take care of this puzzle. You do the other 2, okay? This is kind of fun. Maybe Alexandra Drennan was right. Play is part of what makes us human. Got it. Нет, я здесь хрен запрыгну. Melville, is there anything in the system that could tell us where Athena is? I don't know. Someone's logged into the system. But when I try to access that information, it all glitches out.
блин, по-новому ее. Ладно, хер с ним. Охренеть. Я думал перепрыгнуть. Нет, нифига. Так что прыгать здесь нельзя. Прыгать нельзя. Так, еще одна. Пластина гравитационная, антигравитационная. Нет, не так. Ой-ой-ой, блин. Не увидел. Мне туда надо. Нет. Блин, да чтоб тебя! Ограждение надо ставить. Просто это... Ну, наконец-то. Это не выход. Это вход. Мне вон туда, как-то вниз надо спуститься, получается. Здесь вот, наверное.
Здесь у нас что? Ой. Что? Это я опять на это же место и приполз. Ё-моё. Запутался. Запутался. Not to alarm anyone, but I think the ground is shaking. According to the system, whole parts of the interior are moving around. Like it's rearranging itself. I think that's what happened last time. When I took the elevator, the platform where I got out just moved away.
gate's opening. I'm heading in. Ну и где мой парашют? Туда по-быстрому спуститься. Раз и все. И уже на месте. А, ёп. Сейчас все сначала, блин. Нет, не все сначала. Отлично. This is fascinating. They were both here, Athena and Cornelius. They had a plan. I found a file that... Byron's trapped in the overload. He's failing to disconnect. The whole system's going haywire. 1K, get out of there! Everyone back to the VTOL! We have to go. Now, 1K, get moving! We can't just leave Byron behind. Yeah, Coot, we have no idea where he is or what's happening to him. But right now, if we stay here, we could all die. The system's going completely bananas. Energy spikes everywhere. We'll come back for Byron, I promise. Ну и как его спасти, Байрона? Как Байрона спасти? Ладно.
кнопок ничего я не увидел. What have you done, you fools? Mortals are not meant to tread these halls. Why will you not heed my warnings? I am not trying to harm you, creatures of clay. All I wish is to protect you and the rest of your kind. What more must I do to make you understand? If you cannot be reasoned with, I must bar your path. Move, 1K, move! These energy emissions are messing with the VTOL systems. Okay, I think I've got it working. Get here quickly, 1K. Come on, get in! Get us out of here, Yakut. Okay, we're out. Now what? Looks like the southern sites are active. The readings are strangely jumbled, though. Should I set us down? Yes, but just to drop off Melville. What? We're going back to New Jerusalem. This situation has gotten out of control. We need to regroup. Rushing in blindly isn't going to save Byron. But we also need someone to stay here and keep an eye on things. Melville, that's you. All right, I'll see if I can make any sense of these systems while you're gone. Just keep a safe distance, okay? Will do. Good. Well, 1K, I guess it's time for you and me to take a nap. Do not lose hope, my child. In these difficult moments, find solace in your friends and in the home that you share. Here we are. Got an update from Melville. The power spikes are continuing, but no news from Byron. All right. Thank you, Yakut. You get the VTOL ready for the next trip. I'll talk to the mayor. 1K, please head over to the Museum of the Simulation and talk to Cornelius. Let's see what he has to say for himself. Одна из лабораторий Зодчи, похоже, обрушилась. Думаю, это показывает, что даже у Зодчи есть пределы. Ни одна человеческая постройка не может обойтись без обслуживания. Корни прочнее бетона. Если, конечно, она не разрушила лабораторию намеренно, но кажется, что потолок обрушился совсем недавно. Нельзя сказать на 100%, но думаю, что скопление загадок на острове указывает на наличие лабораторий. За исключением лаборатории рядом с нашим лагерем, которой загадки не прикреплены, но вокруг и без них хватает странных сооружений
Это что же, загадки подводят нас к лабораториям, или мы их случайно находим? Или мы их случайно находим? Древний якорь. Ранее человеческое изобретение предназначено для предотвращения дрейфа лодок за счет силы тяжести. Якоря также несли множество символических ассоциаций. Готово. Ой-ё, вы чё? Городские новости. Экспедиция к острову Зодчий столкнулась с серьезной проблемой. Во время вылазки в мегаструктуру была потеряна связь с Байроном. Всем предполагается, что Байрон еще жив, однако из-за перегрузки потока данных оказался в ловушке и не в состоянии отключиться самостоятельно. Сразу несколько источников в правительстве заявили, что ничуть не удивлены развитием событий, учитывая склонность первого соратника к необдуманным поступкам. Надеюсь, теперь люди задумаются об опасности популизма, сказал один из них. Страшно смотреть, как быстро люди попадают в эту утопическую ловушку. Ага, геймфикс 312 открылся. Я рад сообщить, что выставка интерактивных историй «Наследие Гиена» открыта для посетителей. В павильоне «Наследие Гиены» вас ждут 3 работы победителей. Наконец-то, скорее бы. Чудесные новости. Сегодня я исхожу. Круто. А через интерфейс они будут доступны? Да, после окончания выставки. О пессимисте обычно говорят как о человеке бунтующем. Это не так. Во-первых, для продолжения бунта требуется определенная жизнерадостность, а во-вторых, пессимизм взывает к более слабым сторонам каждого, и оттого дела у пессимиста обстоят не хуже, чем у мытаря. Настоящий бунт – вотчина оптимиста, который живет и умирает отчаянной самоубийственной попыткой убедить всех вокруг в том, как они хороши. Сотни раз доказано, если вы хотите рассердить людей и озлобить их, ожидая смертоубийства, правильный способ сделать это — сказать им, что все они дети Божьи. Иисус Христос был распят, напомню, не за то, что посмел говорить о Боге, а за то, что утверждал, будто бы человек может за 3 дня разрушить и отстроить храм. Все великие революционеры от Исаии до Шелли были оптимистами. Возмущала их не скверность бытия, а медлительность, которую люди осознают его достоинство. Пророк, побитый камнями, не забияка и не хулиган. Он просто отвергнутый любовник. Он страдает безответной привязанностью к вещам в целом. Честертон. Покойся с миром, Байрон. Покойся с миром, Байрон. Много букв. Покойся с миром, Байрон. Мы не знаем, мертв ли он. Может, он просто заблудился. Его еще можно спасти. Да. Так и подбивает сказать что-нибудь саркастическое. Но знаете что? В духе оптимизма очень на это и надеюсь. Хорошо. The world is full of suffering. Every living organism suffers. Animals kill other animals to eat. And it always ends with death, torn apart or wasting away. This is what surrounds us. This is what's happening outside those walls every hour of every day. It's our ethical responsibility as sentient beings to lessen suffering. That's what it means to be human. To understand that it is your duty to transform this world into something better. That's what the founder meant when she said that we can turn the world into a work of art. Despite what happened to him, Byron was right. We have to keep going. This is blasphemy. Byron was punished for failing the Founder's trials. And you want us to dig deeper? Just because you can't accept that suffering is natural and necessary? Please, everyone, stop using the public frequency. If you want to argue, use your interface or speak in person. Да, между собой.
Что-то как-то потемнело, что ли. Вечер, наверное. Фейпасы падают. Вечереет. Дамьян. Hello. Здрасте. Что? Nothing's the same anymore. Attention all citizens. The Gehenna Memorial Interactive Fiction Exhibition is now open to visitors. However, please note that due to an unauthorized strike, public transport will be temporarily unavailable. May the founder be with you. Welcome to the Gehenna Memorial Interactive Fiction Exhibition. Oh, it's you, 1K. Please tell me, you were there when everything went sideways. Do you think Byron will be all right? That sounds dangerous. Make sure you find him and pull him out. He is a menace, but we need him. But anyway, you've come to take a well-deserved break from your expedition. So let's talk about something else. Gehenna was a place in the simulation. A prison where Elohim exiled the minds that didn't fit his plans. In time, the prison became a community with a culture of its own. In the very last moments of the simulation, Elohim realized what he'd done and sent his messenger Uriel to free the prisoners. They were uploaded to the gold disc, and their legacy is part of all of us. Text adventures were one of the few art forms available to the people of Gehenna. By continuing to work in that medium, we keep their memory alive. I don't think the role of the artist should be reduced to any single social function. The artist isn't an educator or a moralist. Art isn't about teaching us lessons or imparting values. Nor do I think it's simply self-expression. The best art reaches out beyond the self, into something ineffable. The creative impulse can't really be quantified or predicted. That's why artistic freedom is so profoundly essential. Without the freedom to shock, to offend, to transgress, art becomes stagnant. Врачи Атлантида, Коразон 815, лирический атмосферный квази-сиквел в Атлантиде, классической работе Лили. Оригинальная игра, посвященная наводнению на таинственном острове, что без сомнения является отражением неотвратимой участи граждан Гиены. Посвящается жителям Гиены. Начать. Ваш корабль мягко касается острова, что звался когда-то Атлантидой, а до отступления вот лежал глубоко под морем Атланта. Вы явились, чтобы выяснить, что осталось от наследия ваших прародителей. В небе ярко горит красное солнце, опаляя умирающую землю. Жить паломничество.
Отправиться к разрушенной башне. На северном берегу острова, где когда-то до самого горизонта простирался замерзший океан, стоят остатки башни. В ней когда-то жил великий волшебник, который советовал королю Атлантиды во всех делах, связанных с великими, приблизиться к башне. Мало что осталось от некогда впечатляющего сооружения. Для любого другого это была бы куча щебня, покрытая черным высушенным мхом. Но вам виден отблеск прошлого, след мастерства, вложенного в творение башни. Подле башни, ожидая вас, стоит призрак волшебника. В этой башне мне открылось великое чудо, говорит волшебник, проблеск великого, и пусть я мертв, а душа моя провела 1000 лет под водой. Это видение не оставило меня, даже сейчас я могу призвать его и явить его истинную суть. Он делает паузу. Если я сделаю так же, то наконец увижу великое во всей его красе, говорит. Но я верю, что в тот же миг душа моя будет уничтожена. Принять ли мне такую судьбу или отвергнуть ее? Движение себя, суть. Освобождение. В твоих словах мудрость, говорит волшебник, задержался я здесь. Он отворачивает, смотрит на скрытый от вас мир, его заливает яркий свет. Нельзя сказать, смеется волшебник или кричит. Он исчезает. Продолжит паломничество. Отправиться к затерянному берегу. Ваше путешествие приводит вас в пустыню, бывшую когда-то пляжем, куда приходили играть дети из столицы Атлантиды. Луны. Здесь стоит призрак поэта. Он созерцает умирающее солнце, заполняющее все небо. Поговорите с поэтом. Я так и не завершил свою великую работу, говорит он. Слишком много священников и вельмож вмешались, не позволяли мне воплотить задуманное, потому что боялись свободного и истинного выражения поэтического гения. А потом пришли землетрясения и волны, и долгие века под водой. И теперь это пылающая гибель, но я так и жажду ее завершения. И душа моя воображает, каким бы мог быть мой труд. Ты должен признать, что твой шедевр не может быть закончен. Ты откажись смириться со смертью, не способ завершить великую работу. Все искусство иррационально, говорит поэт. Оно не противоречит разуму, но выходит за его пределы. Так и мертвецы бросают вызов смерти. Мы сгинули, нас больше нет, но все же мы отказываемся сдаться. Возможно, это и называется верой. Позвать поэта с собой. Спасибо, я слишком долго оставался в этом месте, говорит поэт. Продолжим паломничество. Отправиться в храм Совы. Солнце все больше и все ярче, времени остается мало. Ваша следующая остановка – храм Совы, крупнейшее научное учреждение старой Атлантиды. Здесь древние пытались постичь тайные законы космоса, но их исследования не продвинули достаточно далеко, чтобы предотвратить их гибель. Призрак ученого ждет вас в руинах, говорит ученый. Зря я волшебника уничтожил. Так, я не нашел в смерти покоя, говорит вам ученый. Напротив, смерть дала мне широкие возможности для исследований. Я много узнал о механиках творения. Кремлице. Я хотел бы пойти с тобой, но боюсь, что истина, открывавшаяся мне, оскорбит и возмутить многих. Правда, важнее всего сказать ему, что время подобного нарушения. Что не должно мешать и сочувствию. Слова. Смелые слова немногие могут вынести их последствия, но не каждый осмелится произнести их, поэтому я примкну к тебе в надежде, что ты не откажешься от них. Продолжить паломничество. Храм змей. Вы добрались до храма змей, который когда-то был величайшей лечебницей во всей Атлантиде. Больные и раненые сходили сюда со всего острова, надеясь обрести в этих залах спасения. От храма остались лишь лабиринт низких стен и призрак лекаря. Он ждет вас, бледный и едва различимый. Поговорить с лекарем. Я работал здесь долгие годы, день и ночь, напролет, и спас бесчисленное множество жизней, говорит лекарь. Но из всех спасенных мной душ только одна пережила гибель острова. Молодой гонец, спасшийся на одном из кораблей благодаря чужой жертве. И много раз с тех пор я задавался вопросом, не напрасно ли был мой труд. Бремя этого вопроса разъедает мне душу.
Нет, потому что все жизни достойны спасения, независимо от будущего. А лекарь вздыхает, размышляя о ваших словах. Ты прав, говорит он. Это истина не облегчает мое бремя, но я не могу предаться забвению. Он словно обретает плоть. Позвать лекаря с собой. Я присоединюсь к тебе, говорит лекарь. Я еще сгожусь на что-нибудь дельное, даже будучи призраком, продолжит паломничество. Отправиться к древним башням. Раньше эта земля была богатой, животворящей, поколения людей жили ее дарами. Затем пришли волны, а вслед за волнами гибель солнца. Теперь же, когда вся жизнь ушла под землю, открылось нечто, город невообразимой древности. Призрак пахаря ждет в его руинах. Говорит с пахарем. Этот город старше столицы, говорит сам призрак. Он старше самой Атлантиды. Еще когда наши самые далекие предки жались в ужасе перед громом и молнией, этот город был уже стар. И все же он нам не чужд. Мы тоже его жители. Он смотрит прямо на нас, и глаза его горят потусторонним светом. Готов ли ты поклясться в верности этому городу и во веки веков до конца сущего? Да. Давай. Хорошо, но помни, что даже в надменном мире звезд, откуда ты явился, верность твоя будет подвергнута испытанию. Позвать пахаря с собой. Странный свет призрака угасает, пахарь улыбается. Конечно, я хочу пойти с тобой. Знаешь, я всегда хотел опуститься в приключения, но далеко от дома ни разу не ушел. Продолжил паломничество. Отправиться ко дворцу. Дворец когда-то стоял в самом сердце Луны, столице Атлантиды. Здесь величайшие художники и ремесленники той давно забытой эпохи создали такие чудеса и предметы роскоши, что они поразили бы даже гостей из далекого будущего. Но этих вещей, как и всего остального, давно не стало. Осталось только один клочок того мира, хотя он, пожалуй, самый ценный. Громадная мозаика, повествующая об истории Атлантиды. Перед ней ожидает призрак царя. Говорит царю. Я старался быть хорошим человеком, говорит царь, быть добрым, уравновешивать справедливость, милосердие, чтить богов, поддерживать крестьянина и ученого, и все же я потерпел неудачу. Почему? Потому что ставил себя выше других и чаш над златом. Ты не потерял неудачу, мы здесь. Ты не потерпел неудачу. Ваши слова утешают царя. Ты добр ко мне, говорит он. Я знаю, что я не так безгрешен, но в конце концов я решил спасти других, а не себя. Так что, возможно, ты прав. И что-то я все-таки сделал правильно. Позвать царя с собой. Царь снимает свою призрачную корону, я пойду с тобой, но как простой человек. Мозаика. Мозаика – произведение невероятной красоты, великий труд по истории человечества. В ней вы видите отражение всех невзгод и надежд, триумфов и трагедий ваших прародителей. Вы искали именно ее. Забрать мозаику. Вы не можете забрать мозаику в одиночку. Время слишком могущественное. Сил одного человека недостаточно, чтобы перечить ему. Просить призраков о помощи. Даже с помощью призраков вам не удается целиком вырвать мозаику из болота истории, но вышло изъять крупный фрагмент, изображающий золотой век острова. Что есть, то есть. Странная смесь радости и тоски наполняет ваше сердце на обратном пути к кораблю. Вы не потерпели неудачу, но столь многое безвозвратно утрачено. Могли ли вы справиться лучше? Стоило ли? Глядя, как солнце поглощает землю, вы думаете о том, что же касается... достанется потомков от вашего времени. Конец. Это что у нас? Джефферсон Голдбум и призрак модернизма Ред. Очередная история в знаменитой вселенной Джефферсона Голдбума из Гиены. Характерный для серии авторский стиль сохранен, хотя фокус и смещен к новым темам. Призрак модернизма. Правдивая история. Начать. Вы Джефферсон Голдбум ловко выскакиваете из своей зарядной капсулы и входите в главный вестибюль института Голдбума. Это огромное жилище, снабженное небольшим четырехместным диваном, столом, кофе-баром и дендарием. Джин HD,
А Джинни HD, ваша невеста и ведущая участница джазового ансамбля Казуратти Вейрштрасс приветствует вас с дивана, в то время как Фрэнки Сойсус машет рукой из-за кофе-бара, а велоцираптор Джон Малькольм выезжает из Дендария на своем мотоцикле, щеголяя зеленой бронефутболкой. Голдбум. Это как этот, по-моему, парк юрского периода был. Или Джинни HD. О, Джефферсон восклицает Джинни HD. Доброе утро. Доброе утро, Джинни HD, отвечаете вы. Как тебе спалось, дорогая? А Джефферсон, ужасно, просто ужасно. Почему в твоей зарядной капсуле слишком жестко? Нет, Джефферсон, вовсе не так. Оплакивает Джинни HD свою беседу. Моя зарядная капсула очень удобна. Не знаю, почему мне так плохо спалось, но проснулась я на этом маленьком четырехместном диване. Что странно, ведь засыпала я в своей комнате. Вы тщательно обдумываете ситуацию, поглаживая свою гитару. В Джинни HD обычно не бывает проблем с подзарядкой. Вы собираетесь ответить, когда это все Голдбума сотрясает свой вой клаксона. Спросить Джона Малькольма, что происходит. Что происходит? Что? Кричит Джинни, я тебя не слышу, Джефферсон. Клаксон жутко громкий. Ах, какой ужасный грохот. Она жестко машет одной из своих конечностей. Выключи его уже. Выключи клаксон. Вы подходите к компьютерному терминалу и пытаетесь выключить клаксон, но машина отказывается подчиняться вашей команде без правильного пароля. Джон Малькольм газует на своем мотоцикле, верный признак того, что он глубоко обеспокоен. Джефферсон, сделай уже что-нибудь с этим шумом, называет он. Угадайте пароль, выстрелить в клаксон. Вы пытаетесь нацелить пистолет, непокорный аппарат, но тут не кстати вспоминаете, что пистолета у вас и нет. О нет, восклицает Джинни HD. Джефферсон, ты что, забыл что-то теперь пацифист? Справься как-нибудь с этим ужасным шумом. Клаксон блеет громче, будто насмехаясь над вашим миролюбием. Играть на гитаре. Вы отстегиваете гитару от спины и проверяете струны, чтобы убедиться, что с ними все как надо. Затем вы принимаете героическую стойку, грудь колесом, ноги врозь и героически поднимаете гитару вверх. Вы играете аккорд, идеальный аккорд, за который следует еще один, столь же идеальный аккорд, и еще один, и еще, и как водится, все аккорды, которые вы играете, идеальны. Таково ваше великое бремя. Пристыженный клаксон выключается сам, без команды. Вы отворачиваетесь от консоли центрального компьютера и смотрите на свою команду. Все они возвращают ваш взгляд с разной степенью изумления в глазах. Спросить, почему гудел клаксон. Джон Малькольм уверенно спешивается с мотоцикла и сознанием дела вбивает запрос в центральный компьютерный консоль постукиванием рептильных когтей по клавиатуре. Похоже, говорит Джон Малькольм, сенсоры обнаружили угрозу галактической величины. Но нет, скрикивает Джинни HD, а Фрэнки Сойсус в страхе роняет чашку черного золота. Что там грозит? Великолепное оперение Джона Малькольма вздрагивает. Что-то гораздо более опасное, чем все, с чем мы сталкивались до сих пор, Джефферсон. Провозглашает он. О, Джон Малькольм, что это? Восклицает Джинни HD. Что это может быть?
Прошел я все 3 квестовых, и чё? Все 3 головоломки я сыграл. Где моя ачивка? Founder's blessings, 1K. Oh, 1K. What are you doing here? Ah, I assume it has something to do with your expedition? I must admit I haven't been following the news. Sorry,
been a little lost lately. Oh, that's... well, I suppose it shouldn't really come as a surprise. They were very close, you know. After she disappeared, he went away for a long time. On a research expedition, he said. To be honest, everyone assumed he was working out his grief over being left behind. Many of the first companions were deeply shocked by her decision, particularly Byron. That's the thing. I wanted to talk to him about something, but he wasn't responding to my messages, so I came here to talk to him, and he seems to have vanished. No. The truth is that for the longest time, he barely left the museum. He was always at his terminal, working day and night. I asked him what he was doing once, and he said he was saving the past. I did, on my way here. And I messaged most of his other friends. He doesn't seem to be anywhere in the city at all. I suppose so. It seems a little unethical, but then it is just his work terminal, right? Good luck with everything, 1K. Greetings, 1K. What a pleasure to meet you again, particularly after the alarming events that transpired in the megastructure. It is I, Purple. You advised me to try another voice pack, and I took up your suggestion. After searching the language library settings for some time, I chose this voice. Thank you. The sentiment is much appreciated. It seems to me that people are growing more open to Byron's interpretation of the Founder's teachings. I myself feel the same way. How this change will be affected by his recent accident is hard to estimate. Indeed, I have. I visit this museum quite frequently, trying to gain a full understanding of our ancestors. I fear I may have irritated him with my many questions, although he never showed any displeasure, being a gentleman of great patience. Так, местоположение лаборатории недоступно, намеренно, неясно. Профиль пользователя, да. Золотые загадки, как барьер, да. Прячется из самосохранения, скорее всего. Внешняя помощь для выгрузки, да. Спросить Германа, нет. Доверять 1K решение не принято. Применимо к Кельвину, нет. Применимо к Сарабахай, да, с помощью Ноэма. Реком финал. So this is what Cornelius was working on? Strange. It looks a bit like the blueprints for the Somnodrome, but no, it's not quite that. Is he trying to isolate something in the buffer? Maybe Melville can make sense of it, but I think this might be a dead end. I need to finish up with the mayor. You can head back to the VTOL whenever you're ready. I'll meet you there. No rush, though. What can I do for you? Whoa, inner peace doesn't come cheap. Come back when you've got 1,000 credit. So, something else? Please come back if... May the Founder be with you. 1K, welcome back to the city.
As you can tell, your discoveries have had quite the impact. I decided to take a stand. It started with our cats. Damien and I have had a lot of them over the decades, and I've watched every last one of them grow old and die. And that got me thinking about our responsibilities towards other life forms. What's life to most living creatures? Fear, hunger, pain, and in the end, death. Involuntary cessation of existence. That's horrifying, 1K, horrifying. And we are the only ones who can make it better. If suffering is evil, and it is, then our responsibility is to lessen it, not only in ourselves, but everywhere. I don't think we can eliminate it, but we can lessen it, and we have to. In a way, yes. I don't think it's our exclusive purpose, but it's a role that falls to any sentient species capable of developing science and technology. Do that. It's more than most people do. But that might be changing. Are you enjoying our gardens? All the great secrets are right there, you know. You can watch the tiniest of seedlings grow, flourish, and die. But it's the pattern of all things that you're really seeing. Ah, so you've green fingers and apophenia too. Those traits are much too rare in the birthing algorithm, in my opinion. Sometimes I imagine myself as an old oak tree. I watch the life which grows around me. I see the ivy, the moss, the fungi, leaching my nutrients as they go. And I don't blame them. I'm delighted by how life seems so different from me can somehow be the same as me. This old oak tree drinks water from the ground. They drink their water from me. They shrivel and die in a single season. But I shrivel and die over centuries. What kind of plant would you be, I wonder? Well, you're certainly a tree of some sort. A bay, perhaps. You adapt to your surroundings. You might grow your trunk to be 10 meters high, providing shade for the shrubs at your roots. But you might just as well be those very shrubs, throwing up dozens of supple branches, each no longer than your arm. A grand old tree, living inside our youngest citizen. I can honestly say that I didn't predict that. The patterns are not always easy to read. Perhaps you and I will grow old in this garden together. Thank you for stopping by, 1K. I'm sure we'll meet again. Welcome back. Welcome back. Ладно. Искать диалоги как-то уже поднадоело маленько. Welcome back, 1K. We must listen to the wisdom of the ancient writers, or we will fail the Founder's trial. The megastructure must
be rejected. You are the Founder's chosen, but you are in grave danger of going astray. Heed my words, 1K. If you fail this trial, a year from now, New Jerusalem will lie in ruins. Anyone can see the truth if they are willing to open their eyes. Have you not read the books of our ancestors? In every one of them, the same story is told, again and again, that the pursuit of knowledge can only lead to death and grief. That is what all the great ancient visionaries foresaw. Listen to their warnings. Seek happiness in tranquility, and avoid ambition. Misleading fantasies and daydreams of impossible futures. That work has been misinterpreted by foolish utopian dreamers, like Byron. I have no interest in arguing with fanatics who cannot open their minds to the wisdom of our ancestors. I bid you a good day. K, could you join us for a quick debrief? Attending today are advisors from engineering, the archive scholars, and Helga. Yes, don't mind me. I'm just an admirer of governmental transparency. Yes, well. While the mayor is briefed by Alcatraz, he's asked us to review recent events. Byron's loss has unsettled us all. It may be too dangerous to allow this expedition to continue. I agree. All in favor? Let's not forget the dam's falling apart. We can't depend on hydro forever. With just a fraction of the power that island can generate, we could grow this city into a planetary society. Or, quite possibly, destroy ourselves in the process. Wise words from one so young. That island holds secrets far more valuable than mere energy generation. What could be more important? The Somnodrome, of course. If we could find a working model, it would herald a sea change in our moral and self-understanding. The question of how we should build New Jerusalem would simply be moot. The Somnodrome was supposed to let us interact with our own subconscious code. It's a cool idea, but it wouldn't necessarily solve all our problems. My own studies prove that we operate on an intrinsic moral logic. It's what makes us human. But our access to it is only indirect. Our ancestors created art, philosophy, and parable to help bridge that gap. The Somnodrome would help us to cut out the middleman and ask the source directly.
we would finally have an answer to the great moral questions. So, it's a newfangled way to make the same old mistake of judging who's good and who's bad. Unfortunately, 1K left the Somnodrome inoperable. But there may be a working device elsewhere on the island. Then the question is, what would 1K do if they found it? Exactly right. Knowledge belongs to us all. If knowledge is our goal, the scholar's careful study would be more fruitful. You all sound so sure of what's best for this city. Do you ever think you might be so busy changing the world for the better, you'll forget how to see that it's perfect already? So clearly there are different perspectives in the room. The only way we are going to move forward is if the team gets back out there. 1K, I believe Alcatraz is waiting for you at the VTOL. We'll be keeping an eye on your stream from here. Что, никто не хочет разговаривать? Странно. What can I do for you, 1K? They all sound very promising, of course. Apparently, it's possible to just magic things into existence now. But what is the cost, 1K? There's always a cost. I agree. We can't just leave one of our most important citizens in that death trap. It's always a pleasure to speak to a citizen. What did the mayor say? I convinced him that we need to keep going until we found Byron. Did he want us to leave him behind? No, he's just concerned for our safety. And he's right to be. But we're going back anyway. Great trials lie ahead of you, my child. But your choices will determine the future. Melville, are you receiving? Yep. Welcome back to the mysterious island, everyone. How's the situation? Whatever Byron did seems to have sent the whole system into some kind of lockdown. I can't access any of the terminals, although I suspect 1K still could. Why would that be the case? When 1K connected to the data stream, the system assigned him a user profile. The rest of us are locked out, which means I'll need your help, 1K, because a lot of stuff doesn't seem to be working. Okay. Check it out and see what you can fix. But please remember, what matters most is finding Byron. Южный берег. Начнем сначала. 1K, I'm sending you a little software upgrade I put together that should allow you to detect which files will lead to a data stream overload. Unfortunately, I'm not doing this to help you avoid them. I'm sorry about that. But if we're going to unlock all the systems that aren't responding,
Bonding, you'll have to connect to the data stream, possibly more than once. It's the only way for me to... Так, ладно, на этом One, закончим. Всем спасибо, всем удачи, всем отличного настроения. Чуть-чуть позже продолжим.